Тройка GT была впервые презентована на Женевском автосалоне, и уже тогда было понятно, в чем главная изюминка этого автомобиля. В отличие от многих BMW, здесь история начинается с багажника. Думаю, что появление тройки GT, конечно же, разделило мнение фанатов бренда на два, в общем-то, непримиримых лагеря. Одни считают, что эта машина никому не нужна, вторые понимают, что вот она, наконец, обязательно куплю. Все, что остается нам, это ждать результатов продаж. Мне очень нравится, когда на двери нету рамки вокруг стекла. По моему мнению, это делает машину более элегантной. Приятно, что такая же технология была использована и сзади. Пожалуй, я не буду ввязываться в эпохальный спор по поводу того, какой это кузов, хэтчбэк или лифтбэк. Скажем так, эклектическое соединение обоих кузовов. BMW уже давно внедрена система Kill Go. Это означает, что все заводится и открывается при помощи пульта. Объем багажника 520 литров, но как только мы раскладываем задние сиденья, то все превращается просто в гигантский склад. Для того, чтобы разложить заднее сиденье, вам достаточно дернуть за один или два рычажка. Я же говорил, что это будет очень большой багажник. Единственное замечание, на таком дорогом автомобиле можно было бы использовать и электропривод вместо обычных механических рычагов. Место водителя организовано очень хорошо, все продумано. Чуть-чуть расстраивает, что нету электропривода руля, но, слава богу, на сиденьях он есть и там очень много настроек. BMW очень не любит сравнение с Lexus или с Infinity, но все же обратите внимание на центральную консоль автомобиля. Такое впечатление, что немецкие инженеры в последний момент вспомнили о том, что, боже, тут же должен быть большой цветной монитор, а его нету. Поэтому установили его сверху. Вот мы совсем недавно тестировали Lexus GS450H. Там на центральной консоли находится огромный цветной монитор, а здесь находится два огромных воздухозаборника. К тому же под ними архаичное и очень древнее управление климат-контролем. Я не буду спорить, все работает великолепно, но когда я смотрю на эти мелкие циферки, мне становится грустно. Что касается системы iDrive, которая управляет в автомобиле практически всем, то здесь все понятно, все прозрачно и все очевидно без каких-либо инструкций. Компьютерная графика тоже на высоте. Есть очень хороший подлокотник, он регулируется по горизонтали. Если вы обратили внимание, салон у нас кожаный с достаточно развитой боковой поддержкой на сиденьях. Откровенно говоря, тройка BMW всегда была тесноватой для задних пассажиров. Но любили мы эту машину совсем не за просторный салон. Тройка GT машина не такая. Здесь очень много жизненного пространства. Его так много, что я начинаю бояться, не превратилась ли эта машина в беременную антилопу. Что ж, сейчас начинаем кататься. Тут установлен великолепный двухлитровый турбодизель, его мощность 184 лошадиные силы, но, конечно, дело не в них, дело в крутящем моменте. 380 ньютонов. Это вам не шутка. Именно поэтому машина с легкостью разгоняется до сотни за 7,9, при этом этот крутящий момент доступен практически во всем диапазоне работы двигателя. Коробка у нас автоматическая, можно переходить в ручной режим. Это не только позволяет экономить топливо, но и существенно расширить диапазон езды автомобиля. Кстати, таких режимов несколько. Самые контрастные это спорт и EcoPro. Режим Экопро, естественно, позволяет вам экономить топливо. Инженеры обещают, что это может быть и 4 литра на 100 километров пути. У нас получалось где-то 6,5. Классно, когда бортовой компьютер еще тебе демонстрирует, сколько вы только что сэкономили литров. Он показывает плюс 1, плюс 1,2. Было бы еще неплохо, если бы он это все переводил в деньги. А в конце дня эти деньги выдавал. В режиме спорт буквально за считанные секунды автомобиль превращается в крепко сбитого бультерьера и на этой машине можно похулиганить и мотор и подвеска позволяют. моей радости, ни шины RunFlat, ни увеличенные размеры автомобиля абсолютно не повлияли на его фирменную управляемость. Этот автомобиль – настоящая бэха. Возвращаясь к теме расхода топлива, мы уже говорили, что в эко-режиме можно показать и 4 литра, но тогда машина откровенно выглядит как овощ. Что касается нормального передвижения, в 7 литров диск топлива на 100 километров пути вы с легкостью вложитесь при таком крутящем моменте и при такой разгонной динамике, это здорово. На жестких стыках подвеску пробивает, но это редкие случаи. Что касается качественного асфальта, как хочешь, так и едешь. на экономию топлива существенно влияют система Stop and Go и технология рекуперации тормозной энергии. Шумоизоляция автомобиля на высоте, но когда вы заводите 2.0D, будьте готовы, что вы всегда поймете, что у вас под капотом находится дизельный мотор. BMW 3 серии Gran Туризма, конечно же, автомобиль двойного назначения, с крутящим моментом в 380 ньютонов, на нем можно и позажигать, а с таким большим багажным отделением можно что-то и поперевозить. Например, стиральную машину от BMW, холодильник от BMW или евро от Евробанка, например. Правда, есть и небольшая проблемка. В Украине стартовая цена на этот автомобиль что-то около 50 тысяч долларов. В нашей комплектации машина стоит 80. А за такие деньги можно купить обычную тройку BMW и при этом необычно огромный Японский пикап, который вам заменит очень много багажников. Но тут в игру вступает знаменитая японская экономность. Они говорят, ребята, а как же платить страховку за два автомобиля? Как же покупать два парка места? Лучше купите одну но классную машину, которая во многом может заменить две очень разные. Кстати, в этой комплектации вы можете встретить огромную панорамную крышу, которая при помощи нажатия всего одной кнопки превращается в элегантный и достаточно большой люк.